В этом году за счет средств фонда капремонта многоквартирных домов планируется заменить почти 4 десятка лифтов, сообщает Минстрой КБР. Один лифт вместе с установкой обходится примерно в 1 миллион 800 тысяч рублей. Всего планируется заменить 37 лифтов, затратив более 60 миллионов. Помимо установки новых кабин, рабочие займутся и ремонтом машинных отделений. Для того, чтобы все оборудование работало без сбоев, поменяют окна, люки, установят новое освещение. Всего за последние 3 года по республике заменили 80 лифтов.